выработка уже настолько большая, что топливо попадает с обратки, стекает, и запуск на холодную вот происходит таким вот образом. Вот. Мы более детально рассмотрим топливную систему на этом автомобиле. Здесь будет сниматься, делаться головка двигателя. Вот. Будут делаться посадочные места, новые, в токарной мастерской, из стальных стулок. Запуск на холодную двигателя, спуск двигателя на холодную проблематичный. То есть запуск происходит с третьего, с четвертого раза, то есть нужно покрутить двигателем. А мы всем нам понятно, что основной износ двигателя идет на холодную, то есть и снижением этого ресурса при запуске двигателя происходит, не в процессе его работы или эксплуатации. Смотрим, у него покажи здесь, как у нас идет подача топлива. Есть подкачивающий насос в баке. У нас идет через топливный фильтр на тандемный насос. Что из себя представляет тандемный насос? Это промежуточный насос подкачки топлива. Тандемный насос создает у нас давление до 7,5. В нем стоит обратный клапан. Клапан сбросной. И стоит сбросной клапан на обратке топлива. На обратке топлива сбросной клапан стоит там до 1 бара. Здесь в насосе встроен клапан до 7,5 бара. Если здесь давка в топливной магистрали предварительно будет больше 7,5, будет идти сброс на обратку тоже выполнен. Этот насос конструктивно выполняет функции подкачивающего насоса топлива, то есть не на всех автомобилях дизельных 1,9 или 2-литровых дизелях, не на всех есть топливоподкачивающий насос в баке, который давит до 1 атмосферы, до 1 бара. Топливоподкачивающий, предварительной подкачкой топлива. То есть если просто может быть обычный банальный тандемный насос. Тандемный насос, он же у нас подкачивает воздух, он создает вакуумную систему, да. То есть он на усилитель тормозов идет, он как бы тандемный, почему? Два насоса в одном. И он уже у нас подкачивающий топливо. Он фиксируется, привод у него от распредвала. Видно это все в камере? Да, да. Привод идет у него напрямую от распредвала. У него есть вот 2 топливных канала. Вот здесь у нас идет подача, а вот трубка обратки этого тандемного насоса. Сразу же хочу отметить, что болезни вот этих тандемных насосов — это вот эта вот прокладка. А прокладка у нас металлическая, имеет такое вот посадочное место, такое у нее формовка такая идет. Эта формовка со временем подсаживается, и так как тандемный насос мазается маслом с головки двигателя, то здесь может зачастую подтравливать, вот как мы здесь видим на этом автомобиле. Вот видишь, как грязный, замасленный. Это у нас подтекание масла и подтекание топлива из-под прокладки тандемного насоса. Сними мне головку. Головка блока цилиндров, распредвал сейчас мы вынем. Вот. Головка уже разобрана. Свечи ты вынимал, накала? Да. Нет? Свечи накала вынул, остались только компенсаторы. В общем, что у нас по головке? Вот форсунка топливная, насос форсунка. Вот ее конструкция, насос форсунки. Пружина, плунжер. Значит так, у нас идет предварительная подкачка до 1 атмосферы, потом до 7,5 идет подкачивающий насос, потом у него больше 7,5 стоит ограничительный клапан, который сбрасывает давление. Это подкачивающий насос в магистраль. Здесь в форсунке идет камера предварительного до 300 бар, и непосредственно уже в момент впрыска до 2000, в районе 2000 бар давление создается. В момент впрыска в форсунке до 2000 бар. Вот. Предварительный 300, и это идет 1 атмосфера и 7,5. Смотрите, как это все конструктивно устроено. Вот отверстие на форсунке, покажи. Уплотнительные резиночки такие, видишь, 2. И здесь медная шайба, здесь есть уплотнительная резинка. Вот здесь идет подача, обратка идет снизу. Внутри головки есть 2 канала. Сейчас я тебе покажу.
Вот у нас тандемный насос, здесь установлен, тандемный насос фиксируется. И вот отсюда идет подача топлива. Два канала, подачи и обратки внутри головки. То есть вот эти каналы внутри головки подходят напрямую к форсунке. Форсунка через уплотнительные кольца, через фиксатор, покажи, вот так вот вставляется сюда. Здесь у нас идет шлейф. Сейчас сразу покажем. Вот шлейф с питанием на форсунке, на клапан форсунки. Покажу, на чем сакцентировать внимание. В чем конкретно косяк? Вот эта форсунка, крепление, я сейчас покажу. Вот, где крепление? Вот крепление форсунки. Вот у нас форсунка вставляется в голову. Вот фиксатор ее. Вот. И вот она таким образом вот фиксируется. Теперь покажи ближе. Вот мы вставили форсунку, вот так вот она фиксируется. Достаем ее, смотрим. Вот видишь, в том месте, вот сейчас на свет, в том месте, где болт через прижимное устройство, вот это вот, через фиксатор, прижимает форсунку к головке. Смотри, вот резинки, да? В каком состоянии. И смотри с той стороны, в каком состоянии форсунка и резинка, где нет фиксации, видишь? Видишь, с нее уже она расслоилась, вон, разорвана. Вот, разорвана. А теперь покажи шахту. Сейчас я так, чтобы было видно. Вот. Мы видим такие борозды с одной стороны, там, где нету прижимного болта. И вот с другой стороны, где он есть. Та же шахта. Видишь, с одной стороны есть, с другой стороны нету. Вот борозды. Снимай дальше. Со временем, к чему это приводит? То есть, здесь мы просто сделали, то есть мы знали о такой проблеме, просто взяли, подкинули, поменяли ремкомплекты этих резинок, оно спасло, но спасло ненадолго, потому что выработка уже присутствует, и как бы замена вот этих всех уплотнительных колец, все это был такой, ну там 3-4 месяца она снова поработала в нормальном режиме. Из-за того, что есть уже выработка и все основное присутствует, оно немножко поездило, резинки снова немножко поджались, подтерлись, оно снова стало подтекать. Топливо с подачей, здесь подача, если здесь есть негерметичность на резинках, потом начинает протекать и протекать в масло, и вплоть до того, что может подниматься уровень масла. Но это когда уже слишком запущенный случай. То есть помимо плохого запуска, во время работы может подниматься уровень масла, потому что часть топлива с подачи с тандемного насоса через зазор, вот это, через негерметичность подтравливает и попадает в масляную систему двигателя. Короче, чревато это, сами понимаете, такими серьезными последствиями. Сами насос форсунки, как бы, тоже отдельная тема для разговора по их ремонту. Ремонт этих форсунок стоит денег, но на самом деле они очень редко выходят из строя. Короче, как мы пришли к тому, что вот как увидеть и понять, что у вас, к примеру, присутствует данная проблема. То есть вы должны замерить давление тандемного насоса, вы должны понять, что у вас нет проблем с обратным клапаном, который стоит на обратку, что у вас топливо не скачет в обратку. Вы должны понять, что проверить подкачивающий насос. Вы должны подключить компьютер, диагностику, посмотреть показания форсунок. Потому что по показаниям форсунок можно понять, льют они, не льют. Можно посмотреть впрыск этих форсунок, в каком состоянии, собственно говоря, находятся распылители и все остальное. Вообще эти форсунки делаются, перебираются, это не стоит прям столь суть больших денег. А если так вникнуть в теорию, то как бы вот эти все распылители и все остальное вообще стоит понты денег. Единственное, что вот у нас в нашей стране, у нас вообще сделать это мало специалистов, и за это берут много денег, понимаешь? За переборку форсунок. На самом деле здесь конструктивно нет ничего сложного, их очень легко проверить, и эти распылители меняются на ура, видели мы, как это делается, не знаю, это уже такой риторический вопрос, знаешь, что сколько стоит и за сколько это все делать. А какие еще проблемы данных головок? По сути, вот у них часто мы сталкиваемся с тем, что помимо вот этого проблемы с топливом и с топливоподачей, с посадочными местами под форсунки у нас есть проблемы, да, С чем еще мы сталкиваемся в процессе эксплуатации? Распредвал и компенсаторы. То есть здесь все это добро почему-то долго не ходит, уже судя из опыта, но имеет свойство изнашиваться компенсаторы, и будет такой бухтящий звук в процессе работы.
Здесь уже как бы пошел такой процесс, мы сейчас, обратим внимание на вот этот вот компенсатор. Вот, износ его, видишь, уже пошел. То есть в процессе износа мы даже можем потом взять компенсатор, уже в нем есть небольшая ямка просадки. То есть если здесь еще более-менее нормальные, живые, и мы смотрим на шейку распредвала. Ну, сейчас я покажу. Вот. Так, чтобы его понять, чтобы его вытереть. Вот, видишь, какая потертость. Вот, как бы визуально, может быть, это не особо заметно, но шейка распредвала имеет такую заостренную форму в конце. То есть, что свидетельствует о том, что пошел износ и распредвала, и компенсатора. И это у них тоже как бы бывает такое. То есть, они ходят там, у кого 200 тысяч, у кого 300 тысяч, и потом приходится менять распредвал с компенсаторами и с вкладышем. То есть, на 1,9, на 2-литровых дизелях эти распредвалы, это тоже как бы такое, не самая надежная часть двигателя, сказал бы я так. Ну, почему-то вот не ходят они долго и все. Ну, в принципе, это как бы, наверное, скорее всего, зависит от эксплуатации, знаешь, от того же запуска на холодную, если есть какие-то проблемы, если там не забивать, в принципе, лить нормальное масло, потому что масло здесь жестко с допусками под насос форсунки, как бы, то этих проблем, скорее всего, можно избежать, либо продлить срок службы и срок эксплуатации двигателя. Давай конкретно по этой проблеме. В общем, как побороть вот эту вот, как боремся мы с этим? То есть, в принципе, проблема данная присутствует, но такого ничего, снимай общим ракурсом меня и всю эту движуху, я буду показывать. Смотри, как мы боремся с этим всем? Есть токарные мастерские у нас. Мы снимаем головку и отдаем ее в токарку. Есть несколько токарных мастерских у нас в Одессе, где хорошо и грамотно это уже делают. Причем делаются новые втулки, под посадочное место на форсунку растачивается, делаются новые втулки и вставляются на место, на посадочное место, завальцовывается, запрессовывается, вернее так. Это все заново втулим, вальцуем это все, меняем ремкомплекты и все собираем до кучи, регулируем эти все форсунки. В процессе, если есть необходимость, меняются распредвалы и меняются там компенсаторы, распредвалы и компенсаторы. Здесь, наверное, будем его менять все-таки, посмотрим. Вот. Ну все, в принципе, сама конструкция топливной системы довольно простая и довольно надежная. Единственный такой серьезный минус в этой всей системе, это вот крепление вот этих вот форсунок. Я думаю, что если бы здесь, посвети, если бы здесь был еще один болт, который бы фиксировал эту форсунку с другой стороны, то есть не было бы этой, она бы не играла и не гуляла. Вот так вот, понял? То есть она бы не играла немножко, и оно было бы жестче, как бы продумать это. Что еще хотелось отметить? Вот этот шлейф, да? Болезни этих головок. У нас шлейф, подводящий шлейф на клапана форсунок, который идет, он расположен здесь. Вот у нас он крепится через такую вот резиночку, заходит в голову, вот так вот вставляется. И вот здесь тоже болезнь, подтекает часто масло из-под этой резинки, ее надо промазывать герметиком. В чем еще, нюансы этих шлейфов? Их вообще нужно менять по регламенту, там, я не знаю, у разных моторов по-разному, что там есть, когда их просто меняют там, по пробегу в 150-200 тысяч. Почему? Вот эти провода на насос форсунки, на фишки, которые идут, они подвержены воздействию высоких температур. То есть масло и двигатель у нас все имеет огромную температуру двигатель. Вот. И естественно эти провода и их изоляция, несмотря на то, что сделано исполнение их, исполнение их довольно надежное, вроде визуально как бы прочное, они имеют свойство трескаться, лопаться и где-то теряется контакт в каких-то моментах, понял? То есть внутри даже провода бывают там, и потом пропадает питание на какую-то одну из форсунок. Понял? Вот то есть питание, то пропадет, то появится. Там можно взять, поменять местами форсунки, чтобы проверить клапан. Если же там проблема не уйдет, ошибка останется, можно смело менять этот шлейф. Вообще эти шлейфы, они что на 2,5, что на 2-литровый, что на 1,9, они тоже где-то раньше или позже все равно с ним происходит геморрой, все равно его менять. То есть они где-то в районе 300 тысяч. То есть если у вас троит двигатель, не обязательно, что у вас там сразу форсунка или что, нужно подключить диагностику и посмотреть показания. Первое, что нужно делать, это подключать диагностику, у этих двигателей. Вот. Так, что мы будем делать? Мы разбираем дальше голову, отдаем ее на токарку. Вот. И уже, я сейчас покажу все эти шахты. Когда она приедет после токарной мастерской,
Да, мы еще раз, я уже покажу, в каком состоянии будет она после ремонта. Вот, 4 форсунки. Все, поехала на токарку. Мы забрали нашу головку с токарной мастерской. Вот. Какие манипуляции проводились в токарке? Мы сделали плоскость. Вот, рассухарилась она, сделалась плоскость. Врезались новые посадочные места под насос форсунки. И что? И мы собрали, поставили маслосъемные и притерлые клапана. Сейчас мы немножко ближе покажем, как выглядят уже отремонтированные гнезда. Вот. Камера, надеюсь, позволит это все заснять. Головка осталась. Вот. Головка вымыта, чистая. Покажи плоскость. Плоскость 4 сотки. Головка была практически в идеальном состоянии. Плоскость. А ну давай, зацени. Дай-ка мне камеру. Ну-ка. Давайте покажем ближе. Есть чем показать. Сейчас я умножу. Итак, ну-ка. Вот, наблюдаем. А ну дай-ка мне свет. Вот, я сейчас ближе покажу. Так, а ну держи вот так. Вот. Была завтулена новая втулка, сделана резьба под болт крепления форсунки. Новая. Вот, да, со всех ракурсов. Вот так вот будет видно хорошо ее. Вот, видно, идеально ровная зеркальная поверхность. Если так прям ближе ее сфокусировать, видно прям кромку вокруг, втулка сталь. Как у нас сделано в идеальном состоянии. Плюс материал, с которого сделана сталь, то есть в дальнейшем, даже если будет немножко играть форса внутри, не будет так вытягиваться резьбы. И само качество вот этих вот втулок стальных позволяет избежать вот такой вот выработки вот этих вот задиров в будущем. Попутно мы задефектовали распредвал. Распредвал у них ходит не очень долго, как правило, стираются кулачки, стираются компенсаторы. То есть мы уже сюда полезли, уже пошла вот первоначальная стадия износа распредвала, поэтому мы заказали новые, заказали компенсаторы. Что у нас будет меняться? Новые вкладыши будут меняться. Давай покажем более детально. Какие запчасти используются при ремонте посадочных мет под насос форсунку при снятии и установке головки блока. Новый распредвал и компенсаторы. Это меняется в зависимости от необходимости. То есть, если есть выработка, если есть какие-то дефекты, то оно меняется. Если нет, то можно оставить старое. Также вкладыши распредвала можно менять, можно нет. Меняются сальники коленвала, сальники распредвала уже по умолчанию. Меняется, ставится новый комплект ГРМ. Тоже лучше поменять новый ГРМ комплект ИНА. Обязательно меняются болты головки блока цилиндров. Не помешает поменять, я даже бы сказал, обязательно менять прокладку под тандемным насосом. Что у нас еще есть? Помпа. Меняем помпу. В общем, смотрим. Прокладка головки блока цилиндров, естественно, рейнс. Прокладка впуск, прокладка выпуск. Вот. Я уже говорил, головка блока и болты ГБЦ. В принципе, комплект запчастей не такой уже большой, но на сегодняшний день стоит денег. То есть уже поверхностно делаются все сопутствующие маневры, необходимые для полного обслуживания. Еще не лишним будет промерить при снятии головки блока цилиндров, использовать. Вот, мы используем микрометр, берем нутромер и промеряем ЦПГ, выработку цилиндра поршневой группы, то есть выработку внутри двигателя. То есть открываем мануал, читаем, какие есть допуски, зазоры необходимые по мануалу и промерить, короче, выработку на цилиндрах. Вот.
посмотреть состояние всего этого дела. Что нам нужно? Микрометр и нутромер, больше в принципе ничего, и мануал. Процессом сборки показывать не будем, ничего сложного нет, обычная рутинная работа. Затянуть болты с нужным моментом, собрать все до кучи, поставить 2 коллектора. Вот. Еще раз не лишним будет, к примеру, если вы сняли выпускной коллектор, на этих автомобилях установлена, к примеру, турбина с изменяемой геометрией, да? Не лишним будет просто взять и разработать немножко актуатор и рычаг привода на актуаторе, вот этот рычажок, который идет на лопатке сам. То есть просто взять его, подвигать вверх-вниз, возможно залить тормозуха, немножко разработать. Посмотреть на состояние турбины тоже внутри. Давай покажем им коллектор. Вот, актуатор. Покажи. Видишь? Вот. Проверить его, чтобы не было таких. Ничего здесь не крути, ни в коем случае. Потому что это настройка. Проверить можно вакуометр, грушу саму проверить. Это в зависимости такой же. И просто взять немного, разработать вот так вот сами крыльчатки, там смотри, чтобы зашевелились у нас, чтобы двигалось. Вот мы видим горячую зону. Ну так визуально ее можно посмотреть. То есть мы осматриваем все сопутствующие запчасти, которые мы снимаем, проверяем везде. Еще не лишним будет тоже попутно посмотреть, поменять возможность, почистить какие-то заслонки, поменять какие-то прокладки по мелочам. Потому как уже все снималось, все разбиралось. Что мы еще по нему делали? Мы снимали, чистили бак. Ну, это уже было такое, пока машина висела на подъемнике, да? Потому что в баке стоит подкачивающий насос. И хотя бы раз в 10 лет желательно слять с него всю солярку. Хотя бы слить все. Там было немножко у нас грязно, было немножко такого, было такое, как фуз, как осадок такой на дне бака. И мы его просто вытерли. Хорошенько обезжирили бензином, все, заново сольем топливо у него. Как бы такое, если машина уже заезжает даже с таким ремонтом на головку блока, то желательно, если она уже стоит здесь, если тратить какое-то время, если есть возможность, то сделать уже все попутные маневры, чтобы собрать ее и уже в будущем, там, примерно, себе спокойно кататься и не лезть во все эти мелочи, чтобы это уже сделал и ездил.